Британия незаконно вторглась на территорию России. МИД России счел провокацией досмотр аэрофлотовского самолета в лондонском аэропорту. Российский Минтранс пригрозил зеркальным ответом Великобритании, то есть досмотром британских бортов. Объяснений такого некорректного поведения от Лондона пришлось добиваться почти сутки, но последовавшее все-таки в субботу официальное заявление МИД Британии выглядит крайне неубедительно. Досмотр самолета компании «Аэрофлот» в лондонском аэропорту без объяснения причин является очередной провокацией, заявили в Министерстве иностранных дел России. В МИД считают, что власти Британии решили досмотреть самолет, чтобы хоть как-то спасти свою репутацию в связи с делом Скрипаля. А поведение полиции на борту лайнера из России показывает, что она планировала провести некие манипуляции без свидетелей, считает МИД. Российские посольства, не добившись оперативной связи с МИД Великобритании с целью выяснить причину таких некорректных действий, уже направило ноту с требованием разъяснить случившееся. Накануне, как сообщалось, британская полиция и таможня поднялись на борт самолета 321 авиакомпании «Аэрофлот», который готовился к полету из лондонского Хитроу в московский Шереметьево. Они заявили о необходимости осмотра судна, не сообщив причины и цели. Более того, британские власти потребовали, чтобы российский экипаж, включая капитана, покинули самолет, хотя досмотр в отсутствии представителей экипажа недопустим. Командир судна предложил провести досмотр, но только в его личном присутствии, в итоге его изолировали в кабине пилотов. Подобные действия абсолютно не соответствуют мировой практике проведения таких досмотров, отметили в авиакомпании «Аэрофлот». Как рассказал в субботу сам капитан досмотренного самолета Виталий Митрофанов, на борт поднялось 5-6 человек с собакой, они представились как Border Force, то есть таможенная служба, и заявили, что им надо обыскать лайнер на предмет запрещенных предметов к перевозке. Никаких актов досмотра, никаких причин, ничего мне так и не сказали, отметил он. Осмотр длился 5-7 минут, потом еще 2-3 минуты проверяли технические очаги. По словам Митрофанова, у него не было возможности наблюдать за всеми их действиями, так как он находился в кабине с открытыми дверьми и видел проверяющих только в проходе. А много отсеков, которые они досматривали, я уже не видел, не имел возможности, добавил он. По нашим правилам каждый проверяющий должен сопровождаться бортпроводниками. Только по согласованию с консулом, с представителями безопасности полета мы пошли на эти действия, чтобы завершить рейс, объяснил Митрофанов. Между тем, по международным нормам, самолет «Аэрофлота», пусть и в чужой стране, это территория Российской Федерации. Как пояснил капитан, британские таможенники досматривать российский лайнер не имели права. Такое право, по его словам, есть только у немецкой службы воздушного движения ЛБИ, Европейской программы безопасности воздушных судов САФ и Росавиации. Официальная причина Лондоном долго не называлась, что породило слухи и спекуляции. Так, издание Daily Telegraph со ссылкой на источник в британском правительстве сообщило, что проверка самолета «Аэрофлота» в Хитроу была проведена потому, что воздушное судно прибыло из такой страны повышенного риска, как Россия, и это не связано с делом об отравлении экс-полковника ГРУ Сергея Скрипаля. Однако, что подразумевалось под словами о «стране повышенного риска», ни источник не пояснил. Между тем, Россия пригрозила зеркальным ответом Великобритании. При отсутствии объяснений Лондона по досмотру аэрофлотовского самолета Россия может применить аналогичные действия в отношении британских авиаперевозчиков, заявили в Минтрансе. Координационный центр по авиабезопасности России также пообещал направить в Великобританию запрос о причинах проверки самолета «Аэрофлота» в Лондоне. Наконец, после обеда в субботу замглавы МВД Великобритании Бен Уоллас соизволил в письменном виде объяснить причину досмотра аэрофлотовского самолета. Впрочем, это больше было похоже на отписку. Это обычная процедура для британских пограничников, досмотр самолета для защиты Британии от оргпреступности и тех, кто пытается провести в страну опасные вещества, такие как наркотики или оружие, говорится в полученном РИА Новости заявлении. Далее замминистра отметил, что после проверки экипажу самолета разрешили вылететь по намеченному маршруту. Досмотренный самолет действительно сел в московском аэропорту Шереметьево, но почти с 3-часовой задержкой рейса с Ю-2583 приземлился в 1:17 ночи. А это значит, что найти на борту самолета британским таможенникам так ничего и не удалось.
Служба столичной полиции Великобритании в Твиттер вообще заявила, что не проводила обыска на борту самолета, прибывшего из Москвы в Хитроу. Возникают вопросы, если причина досмотра такая банальная и это обычная работа британских пограничников, почему подобных проверок не проводится постоянно, а главное, почему для выдачи такого объяснения потребовалось так много времени. Посол России в Великобритании Александр Яковенко считает, что инцидент с отравлением Сергея и Юлии Скрипаль, убийство бывшего заместителя гендиректора Аэрофлота Николая Глушкова и пятничный досмотр самолета Аэрофлота в лондонском аэропорту Хитроу – это звенья одной цепи. И провокация в Солсбери, кстати, и убийство Глушкова, как мы теперь понимаем, и плюс то, что произошло в Хитроу – это все одна цепочка. С этим, конечно, мы будем внимательно разбираться, но один вывод можно сделать, это то, что британская сторона в данном случае ведет себя очень безответственно, сказал Яковенко в эфире канала «Россия-1». Буквально недавно в своем доме в графстве Кингстон на юго-западе Лондона был найден мертвым со следами удушения 68-летний Николай Глушков, которого считали близким другом и соратником Бориса Березовского. Следствие идет, британская полиция квалифицирует смерть по необъяснимым обстоятельствам. В 1996 году Глушков стал заместителем гендиректора Аэрофлота, а в 1999 году вместе с Березовским выступал обвиняемым по делу о хищении средств компании. В 2004 году часть обвинений с Глушкова была снята, его осудили только за превышение служебных полномочий и отпустили в зале суда, учитывая отбытие наказания во время следствия. В 2010 году он сбежал в Лондон. А в 2017 году обстоятельства дела о хищениях в Аэрофлоте были пересмотрены, и Глушков заочно был признан виновным в мошенничестве в особо крупном размере и приговорен к 8 годам заключения. Дело Скрипаля привело к тому, что всю предыдущую неделю ряд стран НАТО и ЕС заявляли о высылке российских дипломатов, выражая таким образом солидарность с Великобританией. Работавший на британские спецслужбы Сергей Скрипаль и его дочь Юлия были отравлены в британском Солсбери 4 марта. Лондон утверждает, что к отравлению Скрипалей веществом А-234 причастно российское государство, Россия это категорически отрицает.